способности населения за потребляемое тепло. И существует платежный разрыв, который вот, э, обостряет ситуацию, ввиду того, что надо изыскивать средства, каким образом его закрывать. Вот. Мы как бы пошли на то, что город нельзя оставить. средства выделить на, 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 на этот период, чтобы как-то эту проблему решить. Но выделяя эти средства, было понятно, что не находя такие решения сложившейся ситуации, нельзя этого делать. Вот. Ну, как один из вариантов было принято решение, как вынести на сессию и дать возможность людям выйти из этого, потому что мы все прекрасно понимаем, что, в каком состоянии находится наша теплоэнергетики в городе, изношенные сети, большое потребление газа, вот, невозможность у людей тоже действительно оплачивать э, существующие тарифы, наверное, есть субъективные и объективные причины, но в любом случае надо было находить пути решения выхода из этой сложившейся ситуации. В таком состоянии не было оставлять, и как вариант было принято решение, вынести проект решения потому что дать людям возможность перейти на индивидуальное отопление. Это как один с выхода из существующей ситуации. Сессия, на сессии было принято это решение, и в этом решении было, так сказать, прописано утвердить исполкомом склад комиссии, которая будет работать в этом направлении, и положение этой комиссии, что было сделано, разработано, юридически просмотрено. И это проект решения сейчас дается на утверждение исполкома, так сказать, на исполнение решения сессии. Склад комиссии предлагается в таком составе. Голова комиссии Карачин Сергей Васильевич, секретарь комиссии Бачкар Александр Николаевич, члены комиссии Гредин Александр Валерьевич, Лебедев Роман Георгиевич, Федорченко Валерий Анатольевич, Барсук Александр Михаил Александрович и Шаповалова Лариса Григорьевна составе предлагается рабочая комиссия. И достаточно 7 человек для работоспособности комиссии. Мы считаем, что этого достаточно. И положение комиссии, которое тоже прилагается, когда мы номер 2. Ну, здесь ничего за Но нет. Мы рассмотрели законодательство. Задача комиссии. так как основным пунктом было решение сессии отсутствия задолженности этих потребителей, ну, чтобы они как бы не перешли на индивидуальное предприятие, долги за спиной, чтобы мы могли их получить. Значит, он рассматривает отсутствие такого, таких задолженностей, передает эти заявления на комиссию. Да, мы, мы рассматриваем, а предоставить, кроме заявление, подтверждающее то, что они являются, э, за, что с ними заключен э, лице, лицевой счет на потребление тепла, тепла коммунального предприятия, право собственности на э, жилье, так сказать, все они это проверяют там, и на комиссию потом подают заявление, что эти там, потребители не имеют задолженности. Комиссия рассматривает. В принципе, если других замечаний нет, это основное требование, оно дает свою сгоду на... на эту процедуру. В дальнейшем они получают определенные тех условия от ну, Московского теплоэнерго для фактического соединения, составляет САК по такому. Вот, он тоже как бы утвержден, разработан. После этого, надается, приводите документы, попадают на комиссию. Комиссия в принципе система центрального отопления, которая существует в городе она самая эффективная при условии, если все потребители имеют возможность оплачивать условия получаемого тепла. Самая эффективная. Все попытки ставить индивидуальные котельные, и прочее, они все даже теоретически по расчетам являются более центральными. Так не говорили по крайней мере специалисты. Москву, города шел по пути не выдачи разрешения на индивидуальное отопление с целью сохранения центральной вот этой центральной КП теплосистемы для того, чтобы люди имели возможность получать цивилизованное центральное отопление. Какая проблема возникла сегодня в городе Новомосковске? В городе Новомосковске существует 75% но вот в чем, в чем различие Новомосковска от других городов, которые я чуть позже остановлюсь действия делают другие города, в данном случае. Город Московск имеет 75% поступления денежных средств за центральное отопление от жителей, то есть потребителей от квартир, которые находятся в проезде. Это 12,5 тысяч квартир сегодня подключены к центральному отоплению. При э, проведении регулярного совещания с, например, с представителями городской власти, нам становится понятно, что э, большая половина населения, которая сегодня не имеет возможности оплачивать, обратилась за субсидиями, их оформила, и эту часть населения, по сути, субсидирует государство за счет э, субсидий и государственных дотаций. Оставшаяся часть населения, она не подалась на субсидию по ряду причин, в основном потому, что у нее доходы не позволяют, то есть доходы позволяют оплачивать услуги по теплу, либо не позволяют обратиться на субсидии. Есть такие потребители, которые имеют по нескольку квартир, есть потребители, которые сдают эти квартиры в аренду, но в том числе не оплачивают, не оплачивают услуги тепла нет. Все было хорошо до этого года, до прошлого года, до текущего системы, когда разница в тарифах на себя брало государство и каким-то образом за зачетами, оставлялись долги на теплоэнерго, как-то э, государство занималось вопросами э, э, тарифной политики и компенсации. Начиная с этого текущего сезона, все проблемы, связанные с расчетом за, тепло, э, за теплоэнергию, теплоэнергию, переложены, перегладены, переведены на плечи местного бюджета, то есть на плечи, в данном случае, на московского городского бюджета, который есть. Поэтому каждый неоплаченный рубль со стороны потребителя должен оплачивать сегодня городской бюджет. То есть все жители города, остальные, да, которые в той или иной степени против... не было, идет и погашает свои долги, то ли за газ, то ли за электроэнергию. В случае с тепловой энергией такого механизма не существует. Отключать возможность чисто технически только подъездами. И, кстати, будет в том числе у меня вопрос к положению этой комиссии, каким образом комиссия будет давать индивидуальное разрешение, если, например, платежеспособные люди выйдут на индивидуальное отопление, что делать с остальными неплатежеспособными, которые, судя по всему, останутся в тепловой системе и еще хуже ухудшать ситуацию, ухудшать КБ, теплой энергии. Я считаю, что положение про комиссии все-таки э, разрешение на индивидуальное отопление должно даваться по подъезду. Вот выбрали подъезд, все собрались, решили как там, -то, то ли через СНД, то ли между собой договорились, спасили долги, пришли, получили разрешение. Если давать индивидуально, проблема будет такая же, как и везде. остаются неплатежеспособная ситуация еще больше с расчетами в теплоэнера и дальше приходится все к тому, что нафтогаз просто выключает, понижает давление, другим с вами отключает газ систему. Еще раз подчеркну, в других городах, которые шли по пути выдачи всем подряд разрешения на индивидуальное давление, столкнулись с одной и той же проблемой. Платежеспособные вышли, перешли на индивидуальное отопление, процентов 30 населения, которые остались, ну, самые э, неплатежеспособные, остались в центральной системе. Когда их отключали, это в этом году, таких три города у нас в Москве области, Никополь, Орженикидзе, Покров, Теперечный и Марганец. там на них-то всех на трех, на три города, было те же 12 тысяч э, потребителей, такие как и того есть в городе Москве. Все выделили какие-то деньги для того, чтобы они проводили индивидуальное отопление. Допустим, Никополь, например, Никополь. Они решили перейти на индивидуальное электрическое, а не газовое. Им повыделяли выделяли деньги из бюджета, какие-то часть каких-то денег. Они взяли деньги, кто-то сделал, кто-то подумал, что он, там потратил на другие цели. В результате в этом году центральное отопление, центральная тепловая система города Никополя перестала функционировать, функционировать и все перешли на электрическое отопление. Что такое переход сегодня на Московска полностью на электрическую? Давайте ипотетически представим, что у нас нет центрального отопления, и мы все побежали, включили в розетку обогревательный прибор. Система электрическая э, не рассчитана на такую нагрузку. Естественно, происходит при минусовых больших э, температурах. Естественное отключение верно как угодно, города от э, электро, э, электросистемы. Соответственно, все продолжают сидеть все вместе и значит, э, дружно, э, Заверзан. То есть этот принцип, который сегодня есть в Никополе, маранцы по крови, той части населения, которая не имеет возможности, не перешла на детальное отопление, в котором отключили систему центрального городского отопления. Подобная проблема, как у нас, она существует по там тоже порядка 12 или 11 тысяч квартир подключены к центральной системе. И все мы, все жители города, должны для себя принять решение. Если мы отказываемся от системы центрального снабжения, в принципе, и в следующем году будем считать, что ее не существует таковой, то мы должны успеть за год перейти, а это приблизительный объем денег для всех, которые ложится порядка 200 миллионов гривен, все дружно, быстро перейти на индивидуальное отопление. Насколько это реально? Я думаю, что маловероятно, что мы сможем за год эту процедуру осуществить. Маловероятно. Но с другой стороны, если не будет люди оплачивают за условия тепла, и, и оплачивается это будет городской бюджет, я так понимаю, что в среднем это получается 6-7-8 миллионов в месяц, в месяц. И умножьте там на 6, пускай 5 месяцев, да, которые там происходит отопление, вы получаете сумму, которая ну, не соразмерна с двумя или тремя бюджетами развития города Новосибирска. Всего, то есть за 20 миллионов гривен запланированных в бюджете. Общий город должен заметать, убирать, асфальтировать, весь разбежать лампочки и все остальное за 20 миллионов гривен. Планово. Если город увезет и он получает неплановое поступление, соответственно, он перераспределяет дополнительное поступление. Если повезло вдруг и доходы превысили э, плановые цифры. Если ситуация ставить, как есть 6-7 по расчетам, 8 миллионов в месяц, умножить на 5, это 40 миллионов, город должен отдать компенсировать неуплату а, теми людьми, которые не платят тарифов по центральной теплосистеме. Проблема чрезвычайно важна, и все горожане, ну, все горожане, все присутствующие должны для себя определиться и внести свое предложение. Что должен делать городская власть в этом случае? В каком по какому пути? Отказываться от центральной системы. Мы, кстати говоря, почему? У нас были предложения, не знаю, присутствовал из у нас были предложения от инвесторов поставить альтернативные источники, пилетных, котельных исключительно для бюджетных. Организаций, таких как больница, школа, если они расположены. Мы даже находили там приблизительное место, где можно поставить для того, чтобы бюджет больницы, школы, детские сады, находящиеся в радиусе этой возможной котельной, можно было вывести на альтернативное топливо. Но таким образом мы лишали, опять-таки, тепла и ездного разрешения на индивидуальное топливо. Другого механизма нет. Еще раз хочу всех присутствующих обратить на это внимание, но э, теплоэнерго при нерасчете населения просто съезд все деньги, не то что с развитием, съезд денег из зарплаты на последний квартал, так насколько я понимаю, э, зарплаты в том числе всех бюджетных э, работников, включая учителей и прочее. Конечно, при увеличении, еще раз хочу, при план, есть плановые цифры, есть. Цифры, там, допустим, которые могут поступить внеплановые, которые можно перераспределить, перевыполнение, которое можно распределить и закрыть, допустим, эти Поэтому такая ситуация. Если Вопрос, да, как вы собираетесь я вот, я по подъезду? Смотрите, если небольшое время... вы по большому счету все сказали. Настолько обрисовали ситуацию, что добавить нечего. Только остается правильный выход проблема здесь проблема. Проблему отдавать весь бюджет развития, а потом еще зайти в незащищенные статьи и неизвестно чем закончится, это не выход с я так считаю, вы уже о нем сказали. Это можем один раз сделать. Вот сегодня столкнувшись с этой проблемой при этом искать пути решения. А просто сжечь бюджет, потому что мы другого не видим, это преступление я считаю. С нас просят и так, или так. Закон вот закона плательщик завтра с нас присемуют сегодня, а завтра, когда придет вот эти вещи, что надо будет делать дороги, освещение и все остальное. И прочее, когда этого не видели, скоро скажут, а да почему его нет? Мы им скажем, что мы заплатили за ним не будем бросить город пожилых людей на... там стоит потому что это действительно, они решают эту проблему в бюджетной сферы инвестиций сюда пройти. Останется только многоквартирные дома, 12 тысяч, так сказать, То, что вы говорите, это оптимальный вариант по подъезде. Но мы обсуждали этот вариант, если, ну, реально, как пришли, хотели подойти к реально. Но он почти вот это сделать, потому что то же самое мы столкнемся в подъезде, желающих будет там 80%, а 10 не будет или даже 5%. Все, эти 80 не могут сделать. Мы не выйдем на те цифры, чтобы увидеть реально тогда, вот сколько все-таки мы должны оставить на производящее. Вы понимаете, мы их не увидим. Мы же Мы дозвоны отключение этого всего после отопительного сезона. Само собой. Да, само собой да. должно происходить за этот период. Есть мероприятия, которые комиссия должна, кроме того, чтобы рассматривать документы, то, что я уже озвучил, есть здесь и мероприятия, которые комиссия должна еще провести, решить, так сказать. Это оповещение, это информационные вещи, которые мы должны утвердить. И грамотно подойти к процедурам, начиная телевидение, бигвордов, средств массовой информации, выступления определенных должностных лиц. Сколько стоит для квартиры индивидуально Деньга. Ну, одной цены здесь нету, потому что оборудование сегодня называли 12-13 тысяч. Разной стоимости, вы понимаете? Ну, я это в этом направлении. Что, в этом я направлении. я 12, 12, тысяч. что да? я понял. Что я хочу сказать? Что те люди, которые находятся на субсидии, это явно, что они таких денег не найдут. И по подъездам, и без подъездов, как-то ее не уговаривай, Київ, Футі, так, так, так. Я вам хочу звуку на другою У нас розположення міста, слава Богу, нам повезло, ми близько до обласного центру. І географічно ми розположені на перехресті доріг Київської, Донецької і так далі, і тому і подібне. Тому я вам запевняю, я в цьому більше чому велику впевнений, що в нашому в наше місто дос, досить багато і населення у ньому досить багато, і як мінімум. 80% FM сможет это сделать. Я в больше, чем уверен. Это как минимум. А то и больше. Это только нас, что мы не повезло. Теоретическое расположение, если мы близко до областного центра. Хорошо. Мы обеспечили работы. Мы обеспечили работы. Это один. Конечно. Ответ. Ни в какие... Ну ладно, не будем. Вопрос следующий. Если меня не изменяет память, несколько лет назад запрещали устанавливать индивидуальное отопление основным вопросом запрета стояла экология представим себе вот я живу, я не имею отопления но подо мной имеют и слева я сейчас не могу я задыхаюсь от выхлопных газов да, это с каждой квартиры торчит выхлопной газ и экологический вопрос здесь пока не учитывается Особенно, Роман где я живу вот в 63-м доме, где вот так вот, 4 дома, или там, вот так. И в этом колодце, ну, там дышать нечем сейчас, когда буквально процентов 10 или 15 сегодня. Если все перевести на индивидуальные, извините, это не Я недавно был в Беларуси, это вопрос там решен. Я просто подсказываю. Индивидуальное отопление, но государство, вот это власть, сделало Снаружи дома вот эти э, стояки, куда подключаются да. вот эти выхлопные трубы. И все это выведено туда выше дома, и экологическая проблема решена таким путем. Это просто подсказка. Как, если мы выведем да. выхлопные трубы, после каждой, вот каждой кухни будет торчать труба, мы э, увеличим смертность населения. Я посмотрел на еще Я извиняюсь, если можно, я услышал, мы это более конструктивно. Давайте так. Ответ на ваш вопрос. Все это контролирует э, надлежащие органы, которые не видят в этом проблему. Плюс к этому, получая, если мы идем на этом путем, это как раз будет стимул к чему? Люди будут получать те условия. При получении этих условий можно предусматривать те вещи, о которых вы говорите. Всего лишь нам всего первое просто отвечаю. Я хотел бы два вопроса. Первый вопрос, это у нас, мы сразу же вступаем в конфликт с законом Украины. Вот когда мы эти вопросы рассматривали, я э, говорил о жилищно-коммунальном управлении. Они этот вопрос поднимали. Но так это все, одним словом, этот вопрос и не дали даже понять. Мы в конфликт вступаем. Вот я хотел бы его выслушать, что говорит нам закон Украины об индивидуальном отоплении. Это первое. И второе. Бригада, э, вернее комиссия, это хорошо. Но комиссии должны работать профессионалы. Я не вижу в этой комиссии ни одного профессионала теплоэнергетика. Ни одного. А это вы правильно говорите, это инженерная серьезная работа. И в городе надо такую группу составить. И, такая, в это даже если эта комиссия, значит туда, чтобы вошли профессионалы теплоэнергетики, которые и консультировали. депутатской и... Конечно, это не, а не важно. Я, я, я вас прошу, я вас прошу, покарачивайтесь, покарачивайтесь. Я вам объясняю. Да. Да не надо мне объяснять. Что, я заговорить, а не про это не делать. Да, я вам не надо объяснять. Если заговорить вы хотите, то это понятно. Что я останавливаюсь, что надо как-то смотреть. Это комиссия, которая будет рассматривать заявление граждан. Я же рад передавать их на те планеты.